Я представитель Степноморского поселкового совета. По перспективному плану у нас одна громада. По первому перспективному плану, я считаю, что это было правильно. У нас было три сельских совета, один поселковый. Ну, это Приморское, Каменское, Петихатское и центром Степноморска. По второму перспективному Камінську я ну, решила уйти в Василях. Хотя, еще раз повторяю, я считаю, что первый перспективный план был правильный. Потому что, ну, понимаете, мы все вот эти вот, которые я назвала, советские советы, сидим, ну, к большому сожалению, или к счастью, к сожалению, не знаю. У нас есть залежи, богатейшие залежи марганецкой руды. Когда-то она была шахта. К сожалению, закрыли в 96-м году. Но я надеюсь, И я думаю, что это будет, что когда-то эта руда понадобится. И у нас есть перспектива строительства шахты. И вот именно это залежи лежат на этих четырех громадах, сельских советах на сегодня. И есть перспектива, то есть, может быть, не сейчас. Да, сейчас это с опаской, потому что, ну вот, например, наш Васильевский феноправление считает, мы в минусе, потому что мы дотационности. Ну, город дотационный, Приморская дотационная, ну, Каменскую, Пятихатки еще на своем бюджете а мы выдаваем дотационные сегодня. Центр, офисный центр Запорожский считает, что мы были в плюсе, поэтому ну, как бы, ну, и тем не менее, я вот была на, на, курсах, и была несколько нескольких громадах Днепропетровской области, я не видела, чтобы кто-то жалел. Была в той же Преображенской, в той же Веселовской громаде, тоже, ну, Веселовским громадой нас сравнивать нельзя, потому что это районный центр, это совсем другое. Да, Паска есть. Ну, вот как нам говорят, что мы боимся потерять свое рабочее, ну, смысла место, то точно я не боюсь, и не, не потому, что я даже, ну, как бы уверена, что нет, не в этом дело, а в том, что Из за этим другого варианта нет, и за этим перспектива. И я против объединения огромной громады, где мы опять потеряемся, к сожалению. Знаете, как в большой семьи там, где много детей, да, как-то вот там, ну, не, не до всех детей как бы доходит одинаково, да, каких-то мы лучше любим, каких-то нет. А все-таки маленькая семья. Я считаю, что догляд будет за всеми детьми. А когда вы будете инициировать? Дело в том, что мы уже инициировали в 2015 году, еще сразу. Я, говорю, заочной рады провинцировала, но, к сожалению, наши соседи, мы обратились в Пятихатский, Каменской и Приморский, к сожалению, нам не дали согласия. И, как мне сейчас объяснили, время уже ушло, поэтому нужно по-новому инициировать. Uh -huh. Ну и опять же, мы, нас, потому что у нас поселковый совет входит в поселок Степаногорск и два, сельских, два села, мы сейчас уже начали проводить повторно свои службы, ну как бы протокольно оформляем мнение своей громады об этом. Вот уже в Степном провели сейчас на следующей неделе у Лукьяновки, потом в Степногорске проведем свои, как бы получим протоколы и дальше будем инициировать. Я думаю, что это, ну, ну опять же, наши соседи боятся с нами. Потому что действительно поселок, ну нет предприятий бюджета наполняющих, боятся, что и они потеряются у Ну, будет как будет. Поэтому вот, ну как, я не считаю, что головы не инициируют деньги, потому что боятся потеряться Ну, Те головы, которые действительно переживают, ну, других вариантов нет, и возврата обратно нет тоже с удовольствием представляю вам нашу гостью. Это Александра Алянина, консультант по бюджетным вопросам Ассоциации городов Украины, Запорожского отделения. Здравствуйте. Здравствуйте. Александра Павловна, вот скажите, пожалуйста, сейчас идет реформа децентрализации. Но вот Значимая часть этой реформы, пожалуй, самое главное, это бюджетная децентрализация. Вот что это такое? Потому что наши люди, в принципе, к, к самому понятию бюджет относятся индиферентно. Каждый год проходит эпопея по принятию государственного бюджета, по бюджетированию в области, в районах. Люди это пропускают мимо ушей, хотя это очень важная часть. Вот расскажите нам просто о таких сложных вещах. Реформа финансов, она проходит уже начиная с момента принятия Конституции много э, проходило всяких изменений, принятия законодательства, все. Однако э, весь финансовый ресурс каждый год он сосредотачивался в государственном бюджете, и оттуда шло перераспределение в виде субвенций, дотаций через районный бюджет. И до сельских бюджетов практически доходила очень маленькая толика финансовых ресурсов. Еще где-то в 2008 году делали, я делала аналитику, и это с, с помощью экспертов, э, государственного уровня. Мы посчитали, что более 13 тысяч сельских бюджетов получали только 1,3% финансовых ресурсов Украины. То есть территории, сельские территории, где сосредоточена основная масса населения, где люди хотят достойно жить, они вообще не могут, эти территории не могли развиваться, потому что нет, нет средств. И ожидая эту дотацию, субвенцию из районного бюджета, порой ее не дождавшись, и села постепенно умирали. В 2015 году впервые, как все говорят наши эти, лидеры громад сельских поселковых советов, мы впервые почувствовали, что у нас появились деньги. Несмотря, это, в 2015 год прошло перераспределение финансовых ресурсов по уровням бюджетов и полномочия между уровнями бюджетов. В то же время это было только начало реформы. И она еще была как толчок... Для того, чтобы дать возможность понять, что вот, этот, вот, эта финансовая децентрализация, получение финансового ресурса, она должна работать на громаду, но маленькая громада в любом случае, она не сможет развиваться, ее нужно создавать более крупную, более мощную, более финансово обеспеченную. И вот этот процесс объединения громад, он идет в русле финансового объединения громад и наделения полномочий сельских поселковых объединений примененный граммат и передачи части финансовых ресурсов напрямую из государственного бюджета, бюджеты громад, минуя районный уровень, минуя областной уровень. Доходы уже тех громад, которые объединились, и которые работают год, увеличились. Причем некоторые говорят о том, что в несколько раз. Я хочу сказать по деньгам. Ну так, вот если делала анализ, вот шесть громад в 2015 году, когда они еще работали самостоятельно, как сельские бюджеты не имели дополнительных ресурсов они имели где-то э, около 12 миллионов доходов своих ну и соответственно под них проводили расходы вот в 2016 году проработав год они уже имели вот место вот этих вот нет 32 миллиона имели доходов вот в 2016 год 32 миллиона а в, а в 2016-м это 92 миллиона доходов, то есть в три раза. А в, в, кроме субвенций на развиток инфраструктуры и всех дополнительно залученных доходов, а в, в общей сумме это где-то больше 115 миллионов имели громады наши. Поэтому 32 и 115 это говорит о чем, От, да, говорят цифры. И я, они успевают их осваивать? Вот, э, очень отрадно, что э, все полученные из государственного бюджета субвенции были освоены. Одно единственное, конечно, остались деньги на счетах перевыполнения доходов, своя доходная часть. Но я понимаю, этих э, лидеров громад, этих э, комитеты исполнительные, их рады громад, э, боязнь, что не будут освоены деньги государственного бюджета, и они уйдут в государственный бюджет. Естественно, все вся работа была сосредоточена на освоении средств. А те поступления, которые перевыполнены, они остались на счетах. И на этот в текущем году уже очень много задумок и планов, и принятых программ, которые будут под те ресурсы, которые уже как резерв с прошлого года остался. Александр да. Павлович, смотрите, Сейчас идет добровольное объединение громад. Да? Mm -hmm. Во-первых, интересно, будут ли государственные субвенции, когда ну, в конце концов это станет обязательным. А Во-вторых, вот опыт успешных громад трудно переоценить. Правильно? Он mm -hmm. является таким локомотивом для всех других. Все-таки почему другие вот как-то тормозят с процессом объединения? Ну, во-первых, я бы не, не сказала, что тормозят. Потому что, ну, вот этот процесс, который я считаю, что 2016 год это был вообще успешный для Запорожской области, я считаю, что основным, вот кто, как, чей результат вот этой успешной работы, это, конечно. Это жители громад, которые поверили в эту реформу, лидеры громад, которые поверили. Какие бы ни были выезды в громаду, рассказывая населению, там, помогая им, процесс добровольности он остается. Некоторые говорят, ну, во-первых, что есть методика формирования громад. Для того, чтобы громада была признана финансово независимой, спроможной, нужны целый ряд факторов, которые бы помогли, действительно, вот эти условия должны быть. Громада, маленькие громады, которые объединяются две с половиной, три тысячи населения, они в конечном итоге обречены, я это показывает не только мое мнение, это подтверждено экономическими расчетами, они обречены на то, чтобы впоследствии они дообъединялись с другими громадами. Этот процесс и будет продолжаться, продолжается и в Польше, и везде. И это не за один год все проходит. Укрупнение да, будет, будет да. Угу. Те громады, которые уже свыше 5000 населения, у них есть будущее, у них больше возможностей финансовых, у них больше возможностей кадрового потенциала, людской потенциал, наполнения бюджета и так далее. И когда был утвержден у нас перспективный план, кстати, он, этот перспективный план в 2016 году по предложениям районов в 2015 году он был утвержден. После этого в 2016 году пошли полностью изменения. Многие стали объединяться не по перспективному плану. Считали, что неправильно, какие-то свои люди под, под, поняли, и по каким причинам, что им удобнее ездить сюда будет. Или доверяют они этим лидерам, или считают, что это более удобно для развития, или вся, всякие процессы. И прошел процесс объединения не по перспективному плану. Областная государственная администрация, которая делала, готовит выставки по а, правомочности за, решения, да? закона, от, что эта громада, которая создана, она создана в соответствии с Конституцией и законами Украины. То есть процесс объединения прошел добровольно, участие в этом объединении принимали все жители, представители всех населенных пунктов, то есть это не, не было произведено под каким давлением, все это в соответствии с законом, проведена процедура процедура, в сроки, там все это определяет и все. И несмотря на то, что они объединялись не по перспективному плану, областная администрация дала всем положительные выставки, поскольку они объединялись действительно в соответствии с требованием закона. И все громады, которые, у которых прошли выборы, они переведены на, меж, на, гос, на прямые межбюджетные трансферты с государственным бюджетом 16 17-го 17 -го года. Деньги они получили из госбюджета. Они да? получили Будем из госбюджета уже. Единственное, что до сих пор мы каждый все время отслеживаем тот перспективный план, который уже был принят в 2016 году. Он отправил на согласование в кабинет министров. И вот уже несколько месяцев он лежит там уже почти полгода, он находится там, и никакого ни да, ни нет. Что же там это? И не... Это только по запорожской области или? Нет, это не по, не по некоторым областям там уже пролежало и уже есть. Там, а по нашим нет уже, я думаю, что областная государственная администрация этот процесс отслеживает и, наверное, же ведут переговоры с Кабмином, потому что не до да какой-то... или должен быть получен окончательный... А ну. смысл, вот извините, такой наивный смысл в этом перспективном плане, если пока идет добровольное объединение, они объединяются не по перспективному плану? Вы понимаете, что перспективный план ⁇ это та матрица, по которой экономически рассчитана, что вот в, таком, в таких параметрах, при таких условиях громада будет иметь будущее. То есть это не загоняют туда. Но начерчена карта, где, во-первых, требования, ну, методика расчета, ну, во-первых, население это, должно, действительно, население свыше 5000, когда есть население свыше 5000, это, это наполнение бюджета. Так матрица у нас поломана. У нас ма ма да. И что теперь с этим И сейчас, перекосом? Сейчас будет? этим перекосом он направлен в кабинет министров для того, чтобы согласовали все-таки вот этот перекос, потому что это было добровольное изъявление жителей. Нет, но они вот смотрите, согласуют, а факт того, что кто-то окажется в громаде, которая будет несостоятельной, ну то есть возникнет проблема. Нет, но если это будет, если громада в, в, на перспективу будет несостоятельная, значит будет процесс объединения с другими громадами. Mm -hmm. На сегодня они пока все работают. Вот начали работать да, абсолютно 10 громад, которые утвердили бюджеты. Просмотрела все практически решения. Все бюджеты сбалансированы на сегодня. А как расходовать средства? И в пределах того финансового ресурса построить свое хозяйство, здесь уже принимать будет рада громады. Что в первую очередь? И как, и вот иногда говорят, приезжаем в село, вот вы проведете объединение. У у нас закроются школы, у нас не будет ничего, ничего, ничего. Позиции государства, конечно, есть по реформе школ, школы. И все говорят, вот нет школы, нет села. Но у нас, когда я делаю аналитику, 70% сел уже не имеют школ. Не потому, что их просто взяли и закрыли, а потому, что там нет учащихся. Нет того количества учащихся, чтобы детям дали достаточно высокопрофессиональное образование, чтобы дети уровень образования получили. Поэтому объединяю. В то же время, каждая громада вот принимает должна сама принять решение, посчитать экономически, убедить родителей, убедить э, коллектив школы, что лучше для детей. Вот нам отвезти за 10 километров детей и в другую школу более же уровня, то ли то ли оставить здесь обучение, но ну, если это, это начальная школа и она там Тут есть вопрос, качество к обучения. И понятно в каждом конкретном случае, но это уже полномочия, это не будут сверху диктовать вам, что вот вы закрываете и все, это будет при, принимать рада громады в пределах своих финансовых ресурсов. Вот, смотрите, это понятно. У меня последний вопрос. Если механизм меняется, бюджетирование да, полностью, и э, громады да, непосредственно получают субвенции из госбюджета, э, имеют статус областных центров и так далее, что тогда будет с районными э, бюджетами? Ну, Во-первых, да? у нас на сегодня уже есть вот, э, с 1 января, э, с 1.30... Апреле пройдут выборы в восьми громадах. У нас Ореховский район полностью разделился на пять громад перейдут эти сельские по городскому городская грома Реховская городская громада, у которой пройдет выборы вот, 30-го, она перейдет уже на межбюджетные транспорты с 1 января следующего года. У нас полностью в формате один район, одна громада, объединились два сельских района. Это Великобелозерский и Черниговский. Они тоже до конца года будут выполнять бюджеты каждый отдельно. Ну, Рада громады будет руководить этим процессом. Уже после выборов. Вот. А с 1 января следующего года тоже перейдут на межбюджетные, но ну, прямые межбюджетные трансферы. А То какие есть отношения финансы, у них с областью финансы не будут получать? с районного бюджета. И с областного? Получ... И с областного. С областного бюджета могут получать только в виде... Вот сейчас работает программа поддержки угу. громад. С областного бюджета в 2016 году каждая громада получила по 830 тысяч на развиток инфраструктуры, то есть на капитальные на расходы. Поддержку. Подождите, да. а какие тогда отношения будут у этих громад с областью? Отношения? Да. Вот сейчас, во-первых, весь бюджетный процесс не смотря, что прямые межбюджетные трансферты идут напрямую из государственного бюджета, а вся методическая и э, правовая база по формированию бюджетной политики, принятию отчетов, сводов бюджета, она идет через через департамент финансов областной государственной администрации. То есть финансовая часть это они не напрямую. Если громада, то прямые межбюджетные трансферты, значит, они бюджет отправили Минфину и так далее. Нет, свод по области идет каждого района. Бюджета, плюс каждой громады. И вот эти взаимоотношения идут через областную и государственную администрацию, через департамент финансов, именно вот это. Но деньги они в автоматическом режиме получают через органы казначейства на свои счета, открытые счета, как государственный бюджет непосредственно финансирует не через областной бюджет. То есть мы не получим удельные княжества. Нет, да, какие -то? нет. нет. У -у -у. И потом я говорю: в любом случае, вот вы говорите, что такое будет с районами. Да, районы, естественно, вот районная, районные советы, которые утверждают районные бюджеты. Не будет районных бюджетов уже. Вот если громада, полностью район объединился, значит, районного uh -huh. бюджета нет, вся бюджетная сфера ушла на громады. Функции районного совета закончатся в текущем году, когда перейдут, пере, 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 примут решение, передадут всю собственность из районной uh -huh. в собственность громады, И функции закончатся. Естественно, ждем закона, закона, принятия законов, чтобы будет как будет что будет с районными советами что касается районных администраций да это соответственно будут сокращать функции и на, мы знаем что следующий этап это административной реформы это создание укреп укрупненных районов и префекты которые будут заниматься функциями наглядовыми то есть не каждая вот эта маленькая громада она самостоятельно есть рамки законов, в которых все равно должна работать конституция закон Законы, бюджетные законы, законы, правовые, и так далее, в рамках законов. И для того, чтобы вот сейчас еще взаимоотношения с, с областной, каждое принятое решение по бюджету, оно в недельный срок направляется областной государственной администрации, то есть финанс, департаменту финансов, которые просматривают, смотрят законность его принятия. Нет ли там каких-то своеволей. И утверждают да, да? и делают высновок, готовят высновок. Если это будет ну, в случае, слава Богу, таких нет, о том, что принятое решение не соответствует бюджетному законодательству. Но если такие случаи будут, то значит есть приостанавливают действие решения, через суд его даже в судебном порядке приостанавливают действие решения, если оно принято. То есть наглядовые функции есть, они будут и будут продолжаться. Ну а потом я хочу сказать, на, на стадиях начала деятельности громад, естественно нужна методическая помощь и помощь в областная государственной администрации, все департаменты каждый месяц проводят семинары. У нас сейчас очень много семинаров проводят всяких обучающих, это работает Центр развитку местного самоуправления, когда приглашают экспертов. У нас много обучающих программ и приглашают вот сейчас конкурсы на обучение по созданию, по написанию э, стратегии развития, грамот, планов, социально-экономического развития. Всему учат. И сейчас каждый департамент проводит обучение по своим направлениям, потому что вот реформы идут и там, и там, и там, чтобы людей учить и нужно проводить. Поэтому и да, я хочу сказать, что из районных администраций самый ближний кто? кто? Районная администрация. Как бы громада самостоятельная, первые шаги все равно оно, связь есть и там специалисты, которые могут подсказать, ближе они находятся и уже у них просто налажены взаимоотношения, что бухгалтер, допустим, сельского совета быстренько позвонит в райфинадел и спросит, а как же вот у нас там было, как у вас было, а теперь это у нас. Есть. Поэтому... Ну вообще-то я считаю, что если год назад еще наблюдалось какое-то сопротивление этой реформе, ну скажем так, скептицизм, я бы сказала, ну, да. то сейчас количество скептиков, ну практически растаяло. Ну, и угу, надо да. полагать, что это действительно одна из самых успешных реформ в стране, пока наверху в Киеве, в столице политики, Рубят, рубятся, там, не шуточно, вот здесь, в ну, периферии, реформа идет хорошими темпами. Но я хочу сказать, да, она тут как, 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 она идет темпами, но опять же, вот есть выклики со стороны там, этих громад, и звонят, и приезжают, и спрашивают, а мы вот не хотим по перспективному плану, мы хотим вот по-другому объединить. Да, этот процесс еще может быть, и могут вносить изменения областной совет, областная администрация поддерживает, там заседания рассматривает. Однако я говорю, всех, кто вот приходит и начинает говорить, вот нас там мы должны пять советов объединиться, а мы хотим только два. Я всех остерегаю от этого процесса. Не может быть такой процесс, который хаотично объединение ради объединения. Тот нарисовал, как говорят, нам нарисовали, вот нас хотят объединить. Никто ничего не нарисовал. Все это обсуждают для того, чтобы внести предложение. Есть рабочие группы в райадминистрации. Для того, чтобы внести предложение, в каком формате объединить район, это областная рабочая группа, ой, районная рабочая группа принимает решение по предложениям снизу. И потом дает областной администрации. И Объединение, я говорю, ради объединения, но не должно происходить объединение. Должно происходить на перспективу, потому что вы сегодня хотели два лидера хотят объединиться вдвоем и поделить портфели, кто кто будет чем заниматься, а завтра эта громада должна будет жить и развиваться. Я всегда говорила, что экономика должна стоять да, в углу, да, в, центре. Да, в центре. Это тот кит, да, на котором да, стоят да, планеты этой децентрализации. Спасибо вам большое за интересное интервью. Ну, я надеюсь, что мы объяснили людям все вопросы бюджетной децентрализации. Но об этом можно говорить бесконечно. бесконечно. У нас времени дуже дякую. Да, спасибо вам за приглашение. Думаю, что у нас в области процесс будет продолжаться, и действительно он будет все будут работать на результат. Без сомнений. Дуже дякую. Дуже приємно сказати, що в 2016 році на мапі Запорізької області з'явилося у нас ще 17 об'єднаних територіальних громад. І якщо говорити про ці успіхи, які у нас на сьогоднішній день є, я би все ж таки звернула увагу на ці шість громад, які у нас об'єдналися в 2015 році, бо вони вже рік пропрацювали в новому форматі, безумовно, були складності. Було дуже багато питань, які ми спільними зусиллями з громадами, обласна адміністрація, обласна рада, і регіональне відділення асоціації міст, і офіс реформ всі спільно вирішували ці проблеми. Але сьогодні ми бачимо, що ці громади розвиваються, і у них є дуже добре майбутнє. Ті громади, які об'єдналися в 2016 році, мені здається, що їм все ж таки буде трошечки легше, хоча труднощів не зможемо ми оминути усіх. Але у них вже є дуже гарний приклад їх сусідів, які вже знають, що робити, з чого починати, і як працювати над проектами, як реалізовувати ці проекти. Які питання необхідно вирішувати для того, щоб результат був, ми могли побачити як можна скоріше? Що стосується процесів, які на сьогоднішній день проходять в громадах, мені дуже приємно, що громади продовжують. Обговорювати, в яких саме форматах їм необхідно об'єднуватися. Сьогодні вони вже чітко розуміють, що нікому не потрібно об'єднання заради об'єднання. Всі розуміють, що це повинно бути об'єднання заради того, щоб покращити життя людей на селі. І вони йдуть безпосередньо до людей, роз'яснюють. Якщо запрошують представників обласної адміністрації, обласної ради, ми із задоволенням теж виїжджаємо на території, і якщо вже говорити, що саме робиться, ми щотижнево приїжджаємо до людей з роз'ясненнями щодо процесів об'єднання громад, і найважливіше. щодо тих преференцій, щодо тих моментів, що саме принесе це об'єднання.